Лада Гранта, пробег 6339. Шум электроусилителя руля. Наверняка бьет металл как об металл. Надеюсь, слышно. Сейчас попробую отсюда завести снизу. Надеюсь, слышно. Сейчас попробуем завести. Электроусилитель руля тухнет. Вот звук. Как подхрустывает. Начало подхрустывать. Ну вот, периодически его слышно. Вот такие вот дела. Лада Гранта. Ну, заведенный просто когда едешь, тогда он также подстукивает. Ну вот что-то. Зайдем. Ну, бывает просто. Не попадаю в точку, видать. Так что имейте в виду, что покупать.